Всем здорово! С вами канал Gangsta Pussy, и сегодня мы покажем вам, как развести костер без зажигалки. Для этого нам понадобятся камни, палки и сено. Для начала собираем костер. Затем берем камни, похожие на эти, размером с ладонь. И чиркаем. С вами был Gangsta Pussy. Подписывайтесь. Пацаны, вызывайте пожарку. Подписывайтесь на канал, ставьте большие пальцы вверх.